И из недостатков можно отметить не самый удобный механизм автоматической фиксации. Чтобы снять дверь с фиксации, необходимо немного оттянуть дверцу и потянуть пластину на себя, после чего дверца начнет закрываться. Ну, а так, отопительный прибор за свой бюджет достаточно интересный. Посмотреть цены на него вы можете на нашем сайте. А с вами была сеть печных магазинов ProCamino. Подписывайтесь, ставьте лайки и не забывайте про колокольчики. С теплом для вас, Владислав.